Кот и мышь приехали к морю уже поздним вечером. Стол был накрыт, и хозяева с нетерпением ждали гостей. За столом сидели мышь, которая терпеть не могла ковры, мышь, которая знала название всех аэропортов в мире, мышь, у которой 12 апреля выпал молочный зуб, мышь, которая мечтала жить в водосточной трубе, и еще много-много мышей, о которых вы уже прочитали в предыдущей книжке. Утром мышь подбежала к окну и воскликнула: «А где же облако?» «Зачем тебе облако?» – сонно отозвался кот. «Сегодня отличный солнечный денек». Мышь придирчиво оглядела мир вокруг себя. Небо было синим и без единого облачка. Вообще-то оно действительно было похоже на море, разве что немного посветлее. Мышь посмотрела вверх и направо и не увидела никаких чаек. Не увидела она и острова, зато вместо острова была лодочка. Ах нет, целых 3 лодочки. По крайней мере, воды точно было много, очень много, очень много, очень соленой воды. Таинственная мышь чувствовала себя немного разочарованной. Тем временем полосатый кот предложил: «Поедем кататься на лодке?» Мышь была наслышана о морских прогулках. Один из дядюшек, тот, что любил писать поздравительные открытки, много об этом рассказывал. По его словам, во время морской прогулки на лодке вы гребете, едите пиццу и бутерброды, громко поете матросские песни, пользуетесь кремом для загара, ах нет, от загара, ловите рыбу, купаетесь, носите панамки и шляпы и постоянно видите чаек. Много чаек, очень много чаек. Наконец-то кот и мышь уселись в лодку и отправились на интереснейшую морскую прогулку, во время которой они пытались поставить парус, разгадывали кроссворд, ныряли в море, ели фрукты, загорали, видели морскую звезду, даже 2 морские звезды, потеряли соломенную шляпу и видели много-много разных рыб, миллионы рыб. А потом наступила ночь, и над морем взошла луна. Мышь никогда не видела такой огромной и сверкающей луны. «Можно я с ней поговорю?» – спросила она у кота. «Конечно, только не очень громко. Мне кажется, она привыкла к тишине». Мышь посмотрела на луну и прошептала: «Я тебя люблю». Потом кот и мышь отправились спать. Вернувшись из путешествия, мышь и кот почти одновременно подумали: как же здорово мы провели время. Они распаковывали чемоданы и выяснили, каждый у себя дома, что от волнения забыли взять в путешествие много разных вещей. До отъезда им казалось, что эти вещи непременно понадобятся, но теперь мышь и кот поняли, что даже не заметили их отсутствие. Вещи, которые вы позабыли дома в спешке и от волнения, никогда не понадобятся вам на отдыхе. Эта мысль настолько потрясла мышь, что она решила немедленно написать об этом коту. Буквально на следующий день от него пришел короткий ответ: «Совершенно согласен». А потом они получили друг от друга еще по одному письму. И в обоих было написано одно и то же. И это прекрасно. Это знаменательное открытие кот и мышь отпраздновали вместе с Луной.